Всем привет! Сегодня мы приехали недалеко от города в лес прогуляться. Скоро у меня будет готова лицензия для приобретения ружья. И пойдем смотреть охотничьи угодья. Нам идти 3,5 километра по лесу. Там дороги, так по лесу будем проходить. Взяли с собой картошку, тушенку, разведем костер, приготовим что-нибудь покушать быстренько. Чай не брали, водичку только. Вот наша природа Добрянского района, Пермский край. Извиняюсь за то, что в кадре очень много ветра, сильный шум, вот, потому что микрофона у нас сегодня ничего нет, мы бомжи, когда-нибудь приобретем. Приехали на моей любимой гранате. Дальше мы уже не проедем, поэтому оставили машину тут. Идем? Дальше пройдем, сейчас там будет ключик. Вот, там, наверное, остановимся, покушать, приготовим. Ну, на обратном пути. Сейчас время у нас уже часа 3, наверное, поздно выехали. Потому что Даша спала до обеда. Вот. Уже жарковато стало. Тебе не холодно? Не жарко уже. Ну, лучше пусть будет жарко, чем холодно. Жаркость не ломит. Пойдем, сейчас идем. Ой. Посмотрим на обратном пути, может грибы будут попадать. Соберем, пакет есть с собой. Рыжики, может, есть. Ну, хотя тут навряд ли уже что-то осталось, все выбрали, потому что машин куча. Да и время уже 3 часа. По-любому, может, ничего нет. Какие-то колеса лежат. На Коляну сказать, чтобы вывозил отсюда. Он протектор сам нарезает, если они еще хорошие. Вот тут. Там вот речка Добрянка идет. Мы сейчас все вдоль нее пойдем. И до границы, где, ну, получается, территория, где будет разрешена охота, уже посмотреть там вообще. Кто-то бегает, нет, птичка летает, все такое. Ну, короче, на разведку местность вообще посмотреть. Оружия еще нет, но мы уже разведываем. Вон там грибы собирают, наверное. Вот тут уже начинаются такие перекатики. Там дальше еще покажу. Вот. И там один перекат есть. Ну, он там бурлящий такой, это нормальный. Тут хорезок тоже поклевывал. Не упади только. Но он, это в основном тут мелкий. Вот я 2 штук более-менее поймал. Кстати, тут очень много бобров. Ну, вот именно в том месте, где еще охотиться нельзя. Вот мы туда ходили, рыбачили, и просто везде бобры это. Ну, излажено бобрами, все, следы бобров везде просто. Вот. Я посмотрел в интернете. Вообще едят, не едят мясо бобра, оказывается, едят, и хвост едят. Вот. Так что, не знаю. Ну, бобра-то нет, скорее всего. Возьму, как ружье куплю. Лицензию сделаю на зайчика и на птицу, там глухарь, рябчик. Так, в этом году пока это углубляться в это не буду, просто чтобы хотя бы понять, пострелять, вот это вот, как дробь летит и все такое. Когда ходили тут, рыбачили, утки много было, взлетало. Сейчас вот сколько идем вдоль речки, еще ни одна утка не взлетела. Может, вы как-то слышите то, что у нас музыка сначала играла, сейчас уже вот выключили на колонке. Вот, может, они просто нас слышали и заранее как-то улетали. Вот. Когда-то тут проходил забег с препятствиями, препятствия до сих пор стоят вон, там за ветками. Не знаю, видно или нет вам. Сейчас пройдем, вот
Идем вдоль речки пока. Сейчас там дойдем, будет ключик, я вам покажу ключик, на котором мы, скорее всего, остановимся. И на карте еще один ключик показан. Вот, может, до того ключика дойдем, посмотрим, что там и как вообще. Тут мы, по-моему... А, нет, мы там проходили. Сейчас по карте посмотрю, чтобы это путь покороче был до точки, до начала угодий. Вот это строение, про которое я говорил, ну, препятствие. Тут, видимо, перелазили. Тут можно шалашик неплохой так-то сделать. Все внутри выкосить. И ветками закрыть, там ночь можно спокойно пережить. Или тентик какой-нибудь натянуть, прикольно так-то сооружение. Все на болтах даже сделано. Ну, это администрация готовила, потому что они... Ну, я так думаю, что забег этот был года 2 или 3 назад. Сейчас посмотрел по карте, да, я вот этот ключик на карте показан, про который я говорил. Вот мы к нему уже подходим. Он тут будет. Да. Вот тут прямо речка, получается, проходит. И там ключик. Вот где-то, наверное, тут и остановимся. Ну, вот там вот сухостоя много, чтобы костер развести. Это, ну, поваленные деревья уже сухие. Чтобы не заморачиваться, долго дрова не искать. Вот тут водичку наберем и где-то вот тут на берегу, наверное, сядем, чтобы вода недалеко была и можно было, прежде как уйти, потушить. И вот ключик этот. Мы тогда заходили сюда, водичка вкусненькая. Тут вот дрова есть сухие. Можно прямо там будет на дороге сесть. Все в завалах. Там дальше будет тоже. Там вот сейчас будет такой хобот. И за этим хоботом начинаются перекаты. Прям длинные такие. Но Хариуса почему-то на нем нет. Потому что воды, скорее всего, вот тут утка улетела. Кря-кря-кря. Было бы у меня ружье, сейчас бы я ее брякнул. Вот тут сидела под ветками. Ну вот это сегодня только первое. Тогда ходили, очень много взлетало. Вот даже бабочки еще летают тут. Вот и за этим хоботом он вот так вот речка идет, получается. И там начинаются длинные перекаты. Там по горе железная дорога проходит. Вот мы через нее не пошли, получается, срезали вдоль речки чуть-чуть, чтобы по горам не лазить. Вот речка. Полтора километра уже прошли, осталось 2 километра. Сейчас вот, наверное, посмотрю еще точно. Потому что нам, по-моему, туда дорога туда куда-то уходит. Может, через лес получится. Ну там буреломы, наверное, вот из-за дальше то, что тяжело и будет там перескакивать все эти бревна. Вот там вот речка. И все перекаты у нас большие там останутся. Не знаю, на обратном пути, может, зайду, покажу. Нашли рыжики, но они уже, ну так-то более-менее вроде и крепенькие. Все по дороге идут. Я не знаю, будем пока брать или нет, мы пока их понесем. А вон тут тоже. Прям большие. Стоят. Посмотри. Тут рыжики, да, вот. Всё. Вон тут все. Я в этом году еще такого не видел, чтобы рыжики вот так вот кучно росли. Сколько раз мы ездили, там вот они росли, 1-2 рыжика стоит. Можно поставить точку, зайти. Вон там, считай, все.
на гору поднялись. Сейчас пойдем вот туда. Мы обратно не найдем. Кого? Это? Рыжик. Точку можно поставить. Ну, поставь. Ой, тут мы найдем. Сейчас вот. Я скачал себе такое приложение. Вот, Maps.me. Вот на как бы в оффлайн режиме работает. Вот где мы сейчас стоим. Сейчас сюда точку. И хоп, сохраняем. Все. На обратном пути зайдем сюда. Приложение пока так удобно. Я скачал еще там карты охотника, но они почему-то это. Там регистрация идет. Я почту свою ввожу, а код мне не приходит. Не знаю, это либо приложение такое, либо что-то у меня не то с почтой, может. Ну хотя доступ все есть, ну как бы постоянно пользуюсь ей. Остатки шиповника. Уже его все нету. Ну вот. Растет. Там железная дорога. Сейчас мы ее, скорее всего, будем переходить. И обратно. Может быть, даже пойдем по дороге, которая вот идет за железной дорогой, получается, чтобы вот по этим кустам всем не идти. А так, и зайдем на ключик, и там уже покушаем, приготовим что-нибудь. Даша делает красивые кадры для вас. Все равно. А вот тут еще есть, я даже не заметил. Хотел еще флисовую кофту одеть наверх термобелья, поверх. Но сейчас думаю, хорошо, что не надел ее, потому что жара вообще уже невыносимая. Жарко. Нужно было что-нибудь полегче одевать. Даша тоже в теплом свитере. Вот тут такая красота. Спасибо за комплименты. Ну, идем дальше. Ей это хорошо, она без рюкзачка, налегке. Рюкзак у меня самый сегодня... главный груз — это ты, делай. У меня килограмм. Блин, ветер этот. Сейчас ветер успокоится, скажу. Блин, думаю, что мы не купили, когда я заезжал в магазин. Хлеб не взял. Без хлеба на диете, да? Как без хлеба кушать будем, я не знаю. Я без хлеба вообще почти ничего не ем. Да. Наверное, там уже посмотрим, как получится. Вот к железной дороге подходим. Потом просто с нее спустимся туда, к ключику сразу. Потому что за ней сейчас дорога пойдет. Хорошая. Мы сегодня не на Ниве, на Гранте приехали. На Ниве мы прямо вот сюда все заехали. Вот в те поля, там сейчас покажу. Все туда проехали, я уже ездил, но не знал, что это в той местности начинаются эти угодья. Я думал, что в принципе уже тут можно ходить охотиться. Вот, потом по картам посмотрел, и это вот она, железная дорога идет. Не знаю только, куда она ведет, надо по картам смотреть. И вообще, ездит ли тут поезд. Ну, дорога-то обслуженная, хорошая. Шпалы все уже новые, на бетонные эти заменены. Все. А нам туда. Оттуда мы пришли. Вот такой вот у нас сегодня походик. Сидели. Даша, в принципе, тоже нравится по лесу гулять. Грибы любит собирать, только не различает их. Вот только рыжики недавно начала различать. Вот и сейчас идет и говорит: это поганки. Я вот сходил, посмотрел рыжики. Правда, много рыжиков там. Вот. Не знаю, сейчас еще тут пройдем, посмотрим. Тут тоже как бы такие это как будто лёжка чья-то была. Кто-то лежал тут, потому что это на камере, наверное, не видно будет. Вот именно вот на этом месте, где у меня
Ноги так, что-то стоптано. Ну фиг знает, я еще в этом особо-то не разбираюсь, как бы. Лёшка, не Лёшка. Вот. Вон там птичка какая-то летит. Ворона, наверное, какая-нибудь. Идеально было бы, конечно, вот тут остановиться, вот под сосенками прямо. Вот. Тут бы где-нибудь костерчик развести, но тут воды рядом нет. У нас есть с собой полторашка, в магазин заехали, купили. Вот, а ключик-то он там остался, и дров тут особо нет никаких. Вот. Так бы тут прикольно было. И глухарь тут, скорее всего, тоже где-то есть в этих местностях. Потому что он же, вот они как раз этим и питаются, вот этими веточками всякими, наверное. Вот. Пихтой, сосной, не знаю. Что это такое. Ну, пока ничего похожего на глухаря вообще не видел. И рябчик не свистит, не слышно. Поэтому идем дальше, где начинаются угодья эти. И там будем ходить. Сегодня у меня так-то есть с собой горелка для, ну, горелка, газовый баллон, но так как он, человек написал, что людям нравится, когда разводишь костер и все такое. Вот, разведем сегодня костер и на костре приготовим картошку с тушенкой, так быстренько что-нибудь. Все уже это желтое такое, листва опадает. Я не знаю, сейчас вот там дойдем, где, получается, начинаются эти охотничьи угодья. Там будет две речки сливаться. Получается, речка Добрянка и Ярина. Вот. Может, там остановимся. Как бы полторашка воды с собой есть. Можно будет там приготовить. На обратном пути просто зайти на ключик и просто воды в бутылку набрать. Сейчас вот придем и вообще там уже по обстоятельствам посмотрим, что и как будет лучше сделать. Ну вот, вышли на дорогу, идем по дороге сейчас. А тут, в принципе, мы могли вообще все просто ехать сюда на Ниве. Мы сюда ездили, но не доезжали до туда. А сегодня вот решили, блин, ветер дурацкий. Вот, а сегодня как бы это... Нивы дома не было и ждать не хотелось. Сели в Гранту и уехали на Гранте. Сюда я не стал заезжать, машину жалко. Там тем более есть одно такое место плохое, где на Гранте не проедешь точно. Вот, ну, хотя можно было бы до туда доехать. Да даже вот железную дорожную, ну, вот эту железную дорогу, которую я сейчас показываю, мы бы ее, наверное, даже не проехали на Гранте. Вот поэтому идем пешочком. Тропка такая хорошая, не знаю, тут люди вот, наверное, за рыжиками и ходят сюда. Может, кто-то ходит рыбачить туда. Вот я еще сейчас вот туда придем, и я посмотрю, какая там речка. Может, там хариуса можно ловить. И как у Феди будут выходные, сразу, если что, рванем туда. Порыбачим, посмотрим, проверим, клюет там рыбка или нет. О, нифига тут лог. Наша валуна тут тоже навалом. Так что без дров тут точно нигде не останешься. Да и в принципе в лесу нигде без дров не останешься. Все равно дрова везде, в каждом лесу есть. Вот. Как бы нам вот в ту сторону. Осталось вообще, короче, вот, наверное, вот эту вот делянку пройти. И будем на месте уже. Все, сейчас Дашу ждем и дальше идем. Вот. Шурует. Вот вышли на такую дорогу, идем. По такой дороге смотрю, сосенка стоит такая. У меня почему-то такое ощущение, что на ней должна сидеть птичка, глухарь, глухарка. Не знаю, постоянно видео видел, что вот на таких деревьях, на таких сосенках они сидят. Вот идем вдоль той делянки, которую я вам показывал, когда стояли под, ну, на линии ЛЭП. Вот, идем по этой дороге, получается. Тут, скорее всего, раньше
лес по этой дороге вывозили, когда эту делянку рубили. Водички глотнуть. Ты чё, устал? Жарко просто. Обзор, что у нас в рюкзаке. Потом покажем. Рюкзак Акватик крутой. Это не реклама, покупал за свои деньги. Не, рюкзак реально классный. Вместительный, компактненький. Такой вот для ходовой рыбалки и вообще, ну, для походов идеальный просто. Вот, я сначала рассматривал рюкзак себе вообще там на литров 60 где-то, потом в магазин пришел, померил, это оказывается такой огромный рюкзак. Мне кажется, если Даша вот группируется, это на попу сядет и вот так вот колени подожмет, ее бы можно было в этом рюкзаке таскать. Вот мы все уже подходим. Только вышли, получается, немного выше. Ну вот, сейчас мы к берегу спустимся. И получается, по тому берегу уже все, это начинаются охотничьи угодья. Вот. И там уже можно рыбачить. Ой, рыбачить, говорю, у меня все рыбалка на уме. Вот сейчас чуть-чуть сюда срежем, чтобы по дороге дальше не идти. Вот уже получается речка, скорее всего, я еще не вижу из-за кустов. Вот, я как бы туда дальше уже не пойдем. Я лес посмотрел, какая местность. Вон тут все в рыжиках. Вот, я хотел посмотреть просто вообще, какая тут местность. И вот интересно было на речку посмотреть, какая она выше по течению получается. Вот мы к ней пришли. Вот речка. И получается вот по ту сторону речки уже все, можно охотиться. Тут натоптано так-то. Тропинка есть, ну речка. Я, конечно, чуть-чуть по-другому ее себе представлял. Ну хариус тут, скорее всего, есть. Надо пробовать будет ходить. Вон хариусок плещется, но мелкий. Сейчас вернемся обратно к ключику, там на дороге разведем костер и это приготовим покушать. Вот нашли это. Тут недалеко от ключика уже. Вот муравейник разрыт. Интересно, вот медведь, не медведь. Уж следов тут ничего не увидишь все равно. Может собака какая-то просто. Вот все, дошли до ключика. Сейчас я тут картошку почищу и водичку в котелок наберем. Да. Сейчас быстренько чищу картошку, в котелок наберем воды. Ну тут же и нарежу ее, наверное. И вот чуть подальше отойдем туда, наверное, чтобы это дрова набрать. Все, картошку нарезали. Даже одной картошечки достаточно стало. Сейчас это все за собой берем тут. И пойдем туда, где это дрова есть. И там уже приготовим.
этого достаточно, чтобы будет развести костер. Я сейчас туда на место это отнесу. И на той стороне он есть там побольше. Большой костер не будем разводить, потому что нам это ни к чему. Нам только приготовить быстренько и все. Это в принципе там минут 20, мне кажется. Это такое тут золотые хиты. Ремингтон. А, так тут это мишень. Стреляли. Ой, сюда жаба. Ты ее раздавил? Нет, он... Кошмар! Лягушка! Фу, какая противная! Вот тушенка у нас, свинина такая. Что-то жира-то больше, чем это мясо. Покажи. Да, и так уже мягко. Как вам сегодняшняя прогулка? Лайк, подписка. А если вам понравилось, то
Лайк, подписка. Все, закидываем тушеночку. Прям вот так вот ложкой целую баночку. Ай, горячо. Тушенку мы нарезали, перемешали все это. Мусор с собой забираем. Все, у нас картошечка сварилась. Убираем. Оп. И сейчас будем пробовать. Вот единственное, что хлеб вот не взяли. Писать нормально. Чё? Дым в глаза у Даши зачем подкинула? Я ж тебе говорил, не надо. Куда фига, туда дым. Куда фига, туда дым. Так, все, мы покушали. Сейчас костер заливаем, посуду моем на ключике и выдвигаемся к машине. Так что вот такой вот сегодня поход у нас получился. Прогулялись, развеялись, отдохнули от городской суеты. Ой. Ну все, будем костер заливать. Эту бутылку сейчас на ключике наберем. Вот. И еще котелок принесем, еще раз все-таки выльем это. Ну все, мы пошли дальше к машине. Там может еще что-нибудь сниму по дороге, если что-то интересное попадется. Но там ничего интересного уже не будет. Вы же сами все видели. Я вам показывал. Ну все, выдвигаемся дальше, берем колоночку. Сейчас навалим музончика, чтобы скучно не было. И пойдем. Костер все затушили, мусор за собой прибрали. Но у нас особо мусора-то и не было. Вот. И сейчас идем до машины. Просто идем. Такая красота. Классный закат. Солнце вообще просто на глазах за тучей уходит. Огромное, преогромное. Да, но камера этого не передает вообще. Ну вот уже подходим к машине, недалеко осталось. Прогулялись, покушали, кайфанули, короче, одним словом. Вы эти места еще 100% увидите. Как я приобрету ружье себе. Пойдем туда охотиться. Не знаю, правда, что из этого выйдет. Дарья Юрьевна. Устала? Нет, вообще кайф. Поели, сразу сел, набрались. Сейчас еще в баньку сходим. И вообще, спеснем как убитые. Завтра обратно в Пермь уже. Выходные закончились, но я еще в отпуске до конца месяца. С 1 сентября отдыхаю. Вот 2 месяца отпуск почти у меня. Даша на работу в понедельник. А я бездельничать в Перми. Вот, не знаю, может на рыбалочку выберемся куда-нибудь. Тоже засниму вам все.
Народ есть тоже, ходит, тут грибы собирает. Мотоциклист попался. А, еще перед тем, как до ключика дойти, встретили парня. Он тоже с верхов оттуда шел. И это... Я спрашиваю, что за Хариусом ходил. Он такой, ну... Я говорю, поймал что-то? Он говорит, нет, вообще ничего не поймал. Просто уметь надо. Да? Он шел с удочкой телескопической. Ну, это обычно на поплавок, видимо, рыбачит. А мы в прошлый раз ходили тут на спиннинге рыбачили, на маленькие эти блесенки. Ну, вот как с деревни видео есть. Вот. Вот так вот. Это все. Это видео подходит к концу. Ой, нагулялись сегодня, наелись. Километров 8, мне кажется, мы прошли все вместе, потому что мы же не напрямую шли, как показывал нас навигатор. Все обходили там по тропинкам, по дорогам. Вот. Опять заканчиваем видео на том же месте, где и начинали. Там вон я гляжу. Уточки плавают. Ну, их не видно будет на камеру. Все, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Ждите новые видео. Будет еще интереснее.